хотим дать прочитать одно очень легкое слово. Вот. Вот. Коротенькое. Высококвалифицированный. А теперь скажи быстро. Высококвалифицированный. Высококвалифицированный. Сейчас. Высококвалифицированный. Да. Высококвалифицированный. А ты? Высококвалифицированный. Ты тоже не можешь. Ты думаешь, я не могу? Могу. Высококвалифицированный. Видишь? Вы, ну ты не с первого раза. Ну, конечно, все не первый раз. А я, знаешь, я сначала с первого, потом несколько раз не мог, а потом опять смог. Теперь не можешь.